Так, ну что, результат до полировочки. Видим проблемные места. Видим вот такую вот недополированность. Мутнеет лачок у нас. Такие вот нюансы. Показывать буду немного. Ну что, братва, получилось как-то так. Не голограммит, все отлично, все хорошо. По этой бочине работали немного абразивом. По бамперам работали абразивом. По капотику получилось как-то так. Даже у меня удалось полирнуть броню. Ну, по этой стороне у нас все было намного лучше, намного красивее, намного... Так что, братва, все отлично, все просто пушка.